Пасху причащаться? Кому? Как? Нельзя же так безрассудно подходить. Иоанн Златоуст пишет, когда нужно причащаться. Задает риторический вопрос. И отвечает. Говорит, великие праздники? Нет. В малые праздники? Нет. В воскресные дни? Нет. В будние дни? Нет. Когда же причащаться, он тогда спрашивает? Отвечает, нет, говорю. А нужно причащаться только тогда, когда ты действительно хоть немножечко поскорбишь о своих грехах, хоть немножко покаешься, увидишь, что тебе пора хоть глоток чистого воздуха вдохнуть. Вот когда только можно причащаться идти.